Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Делаю чистку. Сегодня будет не просто ведьмин костер, даже он дворовый кот под окнами орет. Не просто ведьмин костер, а сегодня будет очень глобальная чистка. Будем чистить свою энергетику от болячек, от лярв, от энергетических бляшек разных, да, и от негатива, от магии, если у кого-то что-то есть. И самое главное, будем прожаривать наше физическое тело. Так, сразу, друзья мои, не обижайтесь, что я так надолго пропала. Вы мне пишете, говорите: Алла, куда пропала, что случилось? Ну, дорогие мои, ничего у меня не случилось. Но я не блогер, я не выставляю свои там ради чего-то. Вот есть потребность, есть возможность, да, если я вижу, что сейчас мои чистки помогают, сейчас все нормально, да, то есть у меня и нету срочности какой-то что-то выкладывать. Вот. Если я вижу, что пора, вы знаете, я всегда выкладываю. Вот сейчас пора, друзья мои. Ой-ой-ой, как пора. Во-первых, мы вступаем в Новый год. Мы все хотим чувствовать себя замечательно в Новом году, да? Мы все хотим быть чистенькими. Ну и на самом деле, как я очень часто говорю, мир сошел с ума. Каждый норовит залезть в колдовство. Не в магию, друзья мои, не путайте. Магия и колдовство – это разные вещи. Вот. Все пытаются залезть в колдовство, не хотят ничего делать, ни мужиков завоевывать не хотят своей чистотой душевной, да, ничего, лишь бы отбивать, привораживать. Ну и, собственно, это к примеру я говорю. Сегодня, кстати, от приворота будет очень хорошая такая штучка. Будем снимать и обратно отправлять. У кого привороты есть, я подготовила вот такую вот вещь, которую мы будем сжигать. Это именно для того, у кого или кто подозревает, что на ком-то есть приворот. То бишь, мама за сына переживает, да, жена за мужа, муж за жену. Даже если приворота нету, и вы посмотрите, да, и пропишите имя человека, которого вы очищаете от приворота, даже если нет на нем приворота, ничего страшного, просто этот ритуал не коснется его. Но если есть приворот, он очень хорошо будет снимать его. Вы и сами потом это почувствуете. Костер очень тяжелый, сразу предупреждаю, очень сильный. Вы наверняка, смотря на него, вы уже ощущаете всю эту силу огня. Как не могу настроить. Так как у нас атака БПЛА и так далее, у нас часто отключают интернет. Никак я не могла выложить, то не грузится, то еще что-нибудь, друзья мои. Мы живем в такое непростое время. Плюс, почему у меня так долго не было, да, лето. Лето, хотелось отдохнуть, побывать с семьей, хотелось отдохнуть с палатками. То есть это лето я посвятила, конечно, своей семье. Потом мы начали строить курятник. Да, я очень хочу завести курочек. Раньше у меня был деревянный курятник, но мы его снесли. Вот сейчас вот, спасибо одному из подписчиков, который сделал мне такой подарок, да, стройматериалы и так далее, и так далее. И вот мы строим всю осень. Плюс сейчас сад, это вся обработка и так далее, да, как свадебная лошадь. И плюс еще основная работа. Поэтому, но сейчас того, что вы мне пишете, с чем люди обращаются, да, что рассказывают, я поняла, что колдовство имеет место быть, это не прекращается, мне кажется, еще будет и хуже. Вот. Поэтому все мы хотим защиту, все мы хотим чиститься. Друзья мои, эту чистку смотреть не чаще, чем 1 раз в 3 месяца.
Если вы чувствуете, допустим, ну, сходили вы на работу, да, там у вас не так уж все хорошо, с кем-то поругались, чувствуете негатив, понахватались, да, взяли и посмотрели, да. Если вы смотрите, просто почистив себя, у нас будет такая куколка отдельная, вы пишете на отдельной кукле только свое имя, да, не сейчас пишите, сейчас я еще пока болтаю с вами, как всегда. Когда я скажу, начинаем, я скажу, тогда основная часть начнется. Поэтому в следующий раз, когда будете смотреть, можете это смело мою болтовню перематывать. Сейчас мы ждем, пока костер наш наберет силу, пока, когда он будет готов. Ждала, кстати, дрова, которые мне привезут с особого места. Вот. Наконец-то привезли, и вот я быстрее снимать. Вот. Так, что еще? Когда будете смотреть, если вы чистите, допустим, себя не хотите чистить, да, вы, значит, кого-то хотите чистить, значит, на куколке мы пишем это имя. То есть вы поняли, да, чистка идет на очищение себя от многой всякой гадости, именно гадости, друзья мои. Если происходило какое-то насильственное действие над вашей энергетикой, над вашими действиями, я имею в виду в плане колдовства, тогда это все мы смотрим, пишем свое имя, там, если вы чистите, если вы чувствуете, там, что на внуках что-то или еще что-нибудь, пишите имена внуков. Там, хотите двоих людей почистить, себя, допустим, и еще кого-нибудь. Друзья мои, не больше 3 кукол. Я не могу. Мне говорят, ну в этот раз, а можно 5, там, у меня так много людей, которых бы я хотела почистить. Нет, сегодня у нас будет 3 куклы. Одна из них, это отдельно будем сжигать приворот, колдовство, да, потому что сейчас не сматериться бы, очень много привораживают, очень много. И каждый раз мне пишут, Алла, мне нужен приворот. Я говорю, я не занимаюсь этой дрянью, я эту дрянь снимаю, наказываю тех, кто этим занимается. Ну нет, опять пишут и пишут, но это я всегда говорю, значит, человек не мой подписчик, не с добром, а с худом, да, но такие у меня не задерживаются. Вот. 2 основные, потом первая кукла у нас будет на снятие приворота, вторая лично ваша, да, и 3-я кукла будет, если вы чистите кого-то, да, ну вот захотелось вам. Если вам некого чистить, то возьмите одну куклу, любую, и вот на ней вы тогда напишите. Как написать, я вам дальше все объясню. А остальные куклы просто смотрите, что происходит, да, то есть они к вам отношения никакого иметь не будут. А если вам есть, допустим, кого от приворота почистить, даже если вы просто подозреваете, есть или нет, допустим, себя почистить, там, и ребенка, да, или же брата, свата, то есть человек, которому вы желаете добра, истинно, душевно, и желаете добра. Слышите, как шипит? Шипит. Отлично. Вот. Так что нет, еще минуточку пускай. Еще минуточку. Еще варежка. Еще варежка добавим. Давай, Костя, давай, мой хороший, поработай. Я буду, кстати, вместе с вами чиститься. Буду чиститься вместе с вами, мои золотые. Так, здесь у нас не получится. Если так оставим, боюсь, у нас может упасть. О, отлично. Здесь у нас алтарная часть и будет сейчас происходить. Зарядится наш костер. Сейчас я возьму свечи. Друзья мои, болела чудовищно. Вот этот вирус какой-то шел. Сейчас мы с вами закрутим свечи, и тогда у нас дело пойдет намного быстрее.
конца. И таким образом еще. Ведьмочки поймут, что и для чего. Это для обраток. Чтобы у нас костерчик. Вот так. Вот и пускай все зло, если вдруг кто-то зла желал, кто-то что-то, пускай обратно все уходит. Только не желайте, мои хорошие, истинно душой зла другим. Знаете, вот бывает такое, очень часто с этим сталкиваюсь, когда обращаются, говорят, да, я хочу такой обратки, чтобы вот прям вот я чувствую вот в душе злобу человеческую, понимаете? Нет. Я тогда говорю, так, стоп, я умываю руки. Нет. Здесь вы не справедливости просите, здесь месть идет. А месть это очень-очень разрушающая энергия. Здесь я поддерживать не буду. А пускай с Богом, да, кому что суждено. Всегда все делайте с верой в Бога. Вот раньше ведуньи в деревнях, поселениях, да, заряжали вот такие костры, через которые девицы прыгали, да, хороводы водились, то есть готовился алтарный костер. И он был очищающим, когда прыгали через костер, да, то есть чистилась паховая зона очень сильно, чистилась плечевые, спина, плечи, да, особенно на плечах у нас очень много. С работы мы приходим, иногда говорят, ой, как груз на плечах. Друзья мои, это вот энергия, вы прям ощущаете эти камни, которые нахватали, да, и так хочется их скинуть. Ну, вот будем скидывать. Будем с вами скидывать. Не серчайте на меня, каждый раз говорю, не серчайте, что я пропадаю. У меня нету цели каждую неделю выкладывать ритуалы. Сейчас ритуалы на моем канале рабочие. Смотрите их. Вот это, конечно, сейчас будет сильнее. Особенно первый год люди будут чувствовать даже жар от этого костра. Жар, запах кто-то ощущает. Потом пишут так здорово. Комментарии читаю. Если энергетика в порядке, то что же у нас не заряжает? Пошло. Все пошло, пламя и боковое пошло. Отлично. Думаю, сейчас слетит. Не получится. Нет, сдышал костер. Что-то сказать хотела. В порядке энергетика, в порядке физическое тело. Но это не говорит о том, что вы, посмотрев чистку, вы должны перестать, как мне одна писала, я посмотрела чистку, я вообще сейчас не пью, там от давления. Биспролол, она, кажется, пила, не пью бисопролол. Я говорю, немедленно вернуться к тому, что назначал вам врач. Вы на каком основании прекратили это? Это не панацея, это помощник, чтобы у вас все функционировало. Но есть доктора физического тела, есть доктора энергетического тела, и ни одно, ни второе не отменяет ничего. То есть это помощник, это помощь вам. Это как, я не знаю, ехать к цели на машине и заправиться хорошим бензином. Понимаете? Поэтому к цели, ох, как свет ярко стал. Поэтому к цели своей едем, выздоравливаем, но доктора, и если вам назначат лекарства, вы их пьете, ничто не надо отменять. Да, может быть, становиться легче и так далее, но в любом случае отменять лекарства должны только доктора после обследования и так далее, Давайте не будем здравомыслящими людьми, да, и ахинею не будем не творить, не нести. Так, все отлично. Все, заднее пламя у нас загорелось. Так, друзья мои, сейчас мы сначала очень сильную часть сделаем. Приворот. Если вы чувствуете, что на ком-то или на вас есть приворот. Так, нет, давайте не на вас. Все-таки я заряжала эту куклу не
именно если вы кого-то чистите. Я подношу вот так куклу, вы зубочисткой, простите, пальцы грязные, вы или зубочисткой, или ногтем, или ну чем-то это, вы прям прописываете имя этого человека, которого хотите почистить. Ставьте на паузу, бегите за зубочисткой. 1 раз в 3 месяца смотрим. Не 3 раза в неделю, не 3 раза, не на дню по 10 раз. 1 раз в 3 месяца. Написали. Вот. Все это сливала, приговаривала. Сейчас мы всю эту грязь будем сжигать. Смотрите, здесь очень много фигур, очень много грязи. Тут и бабки, тут и женщины привороты, которые делали. Ну, не поздоровится. Ну, с Богом. Помогите. Так. Кто не делает чистку на приворот, просто балдеем и кайфуем от костра. Он тоже дает вам жизненную энергию. Пошло, пошло, пошло. Если кого-то тошнит или еще что-то, смотрите, какая реакция. Если кого-то подташнивает и так далее, и так далее. Это да. Так, опять же, если кого-то подташнивает, выключаем видео, пошли продышались, пошли воды попили с лимончиком и заново смотрим. Не паузим, а заново смотрим. Смотрите, на кукле прямо на середине фитиль загорелся. Вот кукла забирает всю грязь того человека, которого вы прописали. Дай Бог поможет. Дай Бог, чтоб помогло. Опять же говорю, не панацея. Бывает и не помогает. Но я думаю, этот ритуал у нас с вами очень серьезный. Очень серьезный. Давай, давай, мой золотой. Давай, давай. Помогай. Видите, какое буйство идет. Кто-то смотрит в пламя, и кто-то сказал, я не могу смотреть. Я столько вижу всяких там этих вещей. Это что-то с чем-то. Да? Если, допустим, вы выключили видео и будете делать второй подход к чистке, значит, сразу с собой постарайтесь поставить воду с лимоном. Она тошноту очень хорошо снимает. Сейчас успокоится. Ты мой золотой работяга. Ну, как он для вас старается, огонь. Спасибо тебе. После чистки обработаю все, почищу сам камин, потому что это мой домашний камин. Перед Новым годом я постараюсь, не буду обещать, мои хорошие, я постараюсь для каждого знака зодиака сделать расклад на оракулах, на картах, что ждет нас в 2026 году. Ох. Непростые времена живем. Так, все, отдать
ярче пошла. Теперь чистка от негатива, от любого вида колдовства, закрытие дорог, да, крадники и так далее. Именно от любого колдовства. Не путаем, не на приворот. На приворот вот здесь было. Потому что это отдельная энергия, это отдельная мерзопакостная энергия, которая убивает в конечном итоге человека. То есть он или спивается, или что-то происходит, да? Но человек не жилец. Здесь эта кукла, мы будем работать только по колдовству, но не по привороту. То есть все, кроме приворота. Все понятно. Если вы чистите кого-то, значит, имя этого кого-то прописываем. Если вы чистите себя, значит, пишите свое имя. Вторая кукла будет то же самое. Поэтому на другой кукле, на этой вы можете себя, а на той кукле кого-то, там, брата, свата, да, или наоборот. Вот это брат-сват, на следующей кукле себя. Ставим на паузу, прописываем. Вот теперь всю вашу грязь. Если на вас есть, даже если вы просто подозреваете, да, что, блин, ну что-то как-то дела у меня идут плохо, да, потому что очень часто мои хорошие ко мне обращаются: Алла, все, конец, порчу там мне наделали, вот все рушится, все, техника ломается, тра-та-та. Смотришь, объясняешь, что нет, это период вашей жизни, вы его просто должны пройти. Нет, и все, порча. Я говорю, ну, значит, идите, обращайтесь к кому-то, вам там скажут, что порча, потом еще скажут, надо вот это, вы будете чиститься. И ай, на-не, и понеслась. А потом начинается. Так что даже если вы подозреваете, но не уверены, все равно сделайте, хуже не будет. Или он просто не подействует, пройдет мимо вас этот ритуал, или же начнет чистить. Написали, да? Так, наблюдаем за костром. Давай, мой золотой, давай, не ленись, давай. Друзья мои, на канапе из восточных. Спину заломила. Спину. Языки злые. В большей степени. Ну, а что сейчас? Трусы одни. Только за спиной могут по бабкам бегать. Магию творить, колдовство точнее. Тихоря, как крысы. Людям жизнь портить. Я говорю, враги души человеческой. Ни Бога, ни черта, никого не боятся. Ох, разошлась я что-то. Так, ну и вот это такая же дубль 2. Дубль 2 в той кукле. Ставим на паузу, пишем имя. Друзья мои, пожалуйста, только не пишите мне, можно животных чистить. Это только на людей. Сейчас вас немножко оставлю, чтобы вы посидели, погрелись у костра. Сейчас я своей любимой святой зажгу свечку. У меня еще сегодня помин отцу.
Луна хорошая у нас. Когда было сделано этот ритуал, это видео записано. И неважно, когда вы его откроете, через 3 месяца на него наткнетесь или еще что-то. Погрейтесь. Погрейтесь у костра. Вот телефон тоже греется прям. Как жарко. Я тоже сейчас 2 крайние куклы. Я себя почистила и одного человека своего близкого. Еще раз говорю, это не просто костер ведьмы, это чистка очень сильная. Некоторые просто даже обрезают видео как-то и ставят, что без конца, ну как-то умеют делать, что без конца горит костер. Он говорит, без ритуальной части, потому что обычно, когда я костер снимаю, я в конце всегда даю свободный костер, когда человек может просто на него смотреть и думать о чем-то, даже поплакать, погреться. Ставят на беззвучное или как-то, потому что иногда я болтаю тут. Нужно помолчать, я постоянно. Спасибо, мои дорогие. Так много вы мне пишете и переживаете, когда я долго не появляюсь. Человек, который даже просто никогда не писал, просто пишет: а, все ли у вас хорошо, тра-та-та. Вот это дорого стоит. Все, замолкаю. Пускай трещит костер для вас, мои хорошие. Спокойный костер. Так спокойно, так уставший. Языки пламени. Очень удачно все прошло. Очень удачно. Все, мои золотые. Я вас очень всех люблю. Желаю вам счастья,
чиститесь, будьте всегда с Богом в душе и творите добро. Творите добро на всей земле. Твори добро другим во благо. Не за красивое спасибо. Все, люблю вас.